Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия свечи, гадания и отливки на воске. Дорогие зрители, гости канала, не забывайте подписываться, нажимайте на колокольчик и получайте уведомления о новых видео. Огромное спасибо за ваши лайки, за ваши хорошие добрые комментарии. Земной вам поклон. Тема сегодняшней отливочки звучит так. Что спешит, что стучит и что случится скоро. Если тема интересна, пожалуйста, посмотрите на водичку, подумайте о своей жизни, загадайте. Можете также загадать и срок. Только, пожалуйста, не загадывайте там день либо два. Надеюсь, вы настроились. Давайте будем смотреть, что же в вашу жизнь так спешит, что гремит, стучит. Бабочка, подарок. Подарок спешит. Подарок от человека, который вас любит и очень хорошо к вам относится. Очень какой-то неожиданный подарок. Знаете, вот он согреет душу, он обрадует, он очень так, знаете, вот приятно отразится. Подарок может быть недорогой, может быть он маленький, такой невзрачный, но то, как он будет подарен, с какими словами, с какими пожеланиями, вот это может даже у кого-то слезки вызвать, да, насколько это будет мило, насколько это будет романтично, насколько это будет по-доброму. У кого-то, кстати, подарок от ребенка может быть. Вот ребенок ваш, да, вырос ребенок, пошел, заработал денежку, купил маме подарок, да, либо папе, и прям сказал так, спасибо большое за то, что меня там растили, воспитывали, да, вот. Но с такими какими-то словами очень хорошими идет подарок. Вы просто растаете от этих слов. Так, еще здесь идет такое время, да, вот когда вы в семье, что ли, да, либо семья, либо родственники, вот собрались люди, и они вот чему-то улыбаются, поют, что-то вспоминают, какие-то былые дни, они друг друга любят по этому сердцу, у них все хорошо. Вот видите, раз, два, три, четыре, 5 человек где-то, 5-6 человек, они все сидят, о чем-то думают, вспоминают, у них общие воспоминания, какое-то, может быть, даже такое душевное застолье происходит. Очень теплое, хорошее время, когда вы чувствуете себя, ну вот в кругу семьи, среди своих, вот вы что чувствуете. Так, здесь издалека 2 человека дадут о себе знать. Знаете, вот как-то неожиданно. Это могут быть ваши дальние родственники, это могут быть ваши друзья. То есть люди, с которыми то ли связь была потеряна, то ли какая-то нерегулярная связь была. И они вот неожиданно найдутся и дадут о себе знать. У кого-то, кстати, посылка может от этих людей прийти. Посылка, какая-то вот прям коробочка такая, с очень хорошими, приятными подарками. У вас вообще вот как-то подарки идут. Подарки от судьбы, подарки от любимых людей. От судьбы вам, кстати, идет вот эта вот душевность. Душевность и наполненность любовью и счастьем. Потому что я вижу, что человек здесь очень нуждается в этом. Очень не хватает теплых, хороших энергий в вашей жизни. И вы как будто бы очень устали. Вот Вселенная посылает вам такие хорошие, теплые дни и такие обстоятельства. Смотрите, здесь женщина очень много работала, очень много куда-то вкладывалась, старалась, себя не берегла, не жалела. Все мысли не о себе, а о другом человеке. И вы прям, ну, как лошадка, понимаете? Вот не обижайтесь, пожалуйста, какая лошадка, работайте, впахивайте. Не видно результата вашего труда. Но я скажу так, он есть, и вы об этом узнаете. Узнаете о том, что вы умничка, что вы молодчинка, что вы все сделали правильно. Тот, либо та, ради кого вы стараетесь, все ценят, все понимают. Но иногда там человек, он, я не знаю, в тоске, в хандре, и не получается правильно реагировать на вас. Пусть вас это не задевает и не обижает. Вот я вижу, что какой-то разговор случится скоро. Разговор очень долгий будет. И вот человека просто прорвет, как вот дамбу прорывает. Да? Человек будет очень долго без умолку говорить о том, кто вы в его жизни, сколько много сделали, как благодарен, как никогда не расплатится, что вы солнышко, что вы звездочка, что вы его счастье, либо ее счастье. То есть, понимаете, такой разговор будет очень эмоциональный. И очень, знаете, слезливый, что ли, да, вот почему-то идут все время слезки, но слезки добрые, счастливые слезки, когда человек не от боли плачет, а от наполненности, от эмоций, да, переполняют эмоции человека. Ваши труды, они не прошли зря.
не прошли. Вы знаете, вы еще не понимаете той выгоды и того результата, который вы получите. Ведь вы работали не только на того человека, да, не для того человека, вы и для себя работали, для своего какого-то будущего. Так, здесь у нас вышел пожилой человек, да, человек, который нуждается в заботе, в добром слове, но противный, прям противный, очень умный человек, но противный, очень противный. И он может вам какие-то создавать каверзные ситуации, как-то вести себя, ну как прям, я не знаю, взбалмошное дитя. Вы, пожалуйста, умоляю, не ругайтесь с этим человеком. Вы понимаете, этот человек-провокатор, ему очень не хватает эмоций, не хватает тепла. И вот знаете, его хочется за что-то зацепиться, чтобы он мог там уже конкретно обидеться, да, там стукнуть дверью, уйти из дома. Не надо, не надо, потому что у человека явно, ну, сейчас не лучшее время, и этого человека нужно, наоборот, успокоить. Успокоить нужно. Это пожилой человек. Угу. Так. Смотрите, какая-то дорога вам выходит, дорога перемен, дорога возможностей. Дорога эта, она такая слабенькая, слабо очерченная, да. Ну, то есть вы на нее вступив, вы не поймете, к чему она приведет. То есть вам будет казаться, что это, ну, обычная рутинная дорога. То есть пойду, схожу, вернусь, там ничего такого не произойдет. Но на самом деле дорога очень такая мощная. Она будет расширяться. То есть сейчас вы выступаете на узкую там тропку, а потом вы будете переходить все дальше и дальше, пока не выйдете на облагороженную такую вот, не знаю, дорогу, красивую, широкую. И это дорога вашего успеха. И не важно, сколько вам лет и чем вы занимаетесь. Я вижу, что у вас впереди вот такая вот маленькая дверца открывается для вас, со скрипом причем открывается. Такая, знаете, она неказистая, но тем не менее она очень важно, это та дверка, которую вы ждали, наверное, таки всю свою жизнь. Да, то два человека, вы с ними будете говорить, это может быть собеседование, это может быть, ну вот вас будут куда-то звать, приглашать, либо принимать куда-то на какую-то должность. Эти два человека вам открывают эту дверку. На маленький дельфин вышел. Знаете, будет все казаться странно, да, странно и такое все, знаете, ну, больше там из серии фантазий. На самом деле это очень хорошее место и очень благоприятное для вас и для вашего будущего. Так, еще здесь есть такой момент, такой человек, который о вас мечтает, который упивается, не знаю, вашей фотографией, вашей внешностью. То есть здесь человек какой-то эмоционально нестабильный, и у него все в жизни плохо. И этот человек в последнее время просто подсел на вас, на ваше фото, не знаю, на ваше изображение какое-то, на ваш образ. Человек постоянно с вами живет, и вы можете это ощущать. Человек вам может сниться. И вы думаете, ну почему ты ко мне пристал, почему ты ко мне пристал. Кстати, человек какой-то потерянный идет, видно, в вашей жизни он потерялся, да, из вашей жизни. Может, он сам даже по жизни потерялся. Угу. Вот с этим человеком будет какой-то странный то ли разговор, то ли встреча. Как-то будет себя проявлять очень как-то по-дурному, что ли, да, вот как глупый какой-то человек. Может быть, он выпьет для храбрости. В общем, может человек вас напугать. Вы будете думать, что он там пришел разбираться и прочее, а на самом деле человек хотел бы вам рассказать о своей любви. То есть какой-то момент такой, знаете, может, кстати, звонить по телефону, разговор быть, либо по телефону, либо личный. Но факт того, что этот человек вас напугает, тут есть. Так, не переживайте, ничего дурного он вам не сделает. Скорее, вот ошибка, да, не может проявить себя по-настоящему. Смотрите, здесь к вам тянутся какие-то руки, чужие руки. Эти руки, это руки, скорее всего, каких-то ваших недоброжелателей, конкурентов, не знаю, завистников. То есть это руки, вот они и женские, и мужские. То есть, может быть, это пара людей. Вот они тащат с вашего дома, либо с вашего участка, либо из вашего кошелька. Вот что-то тащат у вас, воруют, забирают. Будьте аккуратны. Они это делают как-то очень хитро.
прямо, не знаю, типа они вас любят, ценят, к вам хорошо настроены, вы для них вообще там гениальная, да, вас там постоянно могут хвалить и прочее, прочее. На самом деле они что-то у вас забирают, воруют потихонечку. Будьте аккуратны. Кстати, что-то у вас за спиной происходит неладное. Какой-то идет сговор против вас, может быть на работе, может быть среди там, не знаю, родственников. Кто-то вот есть такой человек, вот он вышел, он как инициатор, да, вот что-то замышляет такое недоброе и подговаривает других людей, вот что происходит. А другие люди, они как, ну, как, я не знаю, бараны, что ли, извините, но они не думают своей головой, а вот идут на какие-то вот такие разговоры, я не знаю, манипуляции, что ли, да, вот такое может быть. Неожиданно можете об этом узнать. Я вам скажу такую вещь, вы, главное, не паникуйте и, главное, не пытайтесь там спорами и ссорами что-то выбивать. Вы знаете, у вас такая железнобетонная репутация, что вас не опорочить, да, вот какой бы человек ни был, там манипулятор хитрый, да, полководец, вас не опорочить, потому что я вижу, что ваша репутация, она, ну, просто не поддается никакому, я не знаю, там, сомнению, да, что вы честный, открытый, справедливый человек. Да. Вы знаете, ваша семья будет за вас. Вас так сильно поддержат ваши близкие, ваши друзья. И вот этот человек, он просто будет в шоке, да, насколько вот не оценил ситуацию, да, насколько вот он не мог даже понять, что вас настолько сильно любят. Так, для тех, кто на расстоянии с любимым человеком. Смотрите, вот любимый человек вам весточку скоро пришлет, и достаточно такую грустненькую, потому что ему очень тоскливо без вас, очень скучает по вам. А встреча как будто бы как откладывается, да, и вообще вот в последнее время что-то вот информация такая ему пришла нехорошая, что вообще непонятно, когда ваша встреча может быть. И он прям так и затасковал без вас. Для тех, кто в интернете, смотрите, я вижу, что какие-то планы ваши, вот может быть на какую-то встречу, либо на какую-то поездку совместную, немножечко будут смещены на время попозже. Тут, да. Тут четверочка вышла, 4 периода времени. Ну, вот отодвигаться будет на 4. А кто в этом виноват? Ну, никто не виноват. Такие обстоятельства сейчас. Вы очень хотите встречи, вы очень хотите близости, да, с человеком, но обстоятельства такие. Не принимайте это как знак против ваших отношений. Нет, это может быть наоборот, это знак за ваши отношения, чтобы вы, ну, скажем так, к друг другу больше стремились, да, друг друга больше ценили. Вот такой момент происходит. Смотрите, какая-то беременность идет прям, ну, переживательная. Вот женщина, она как будто бы за животик свой держится, да, и очень сильно переживает. Я не знаю, может она одна, либо у нее могут быть какие-то проблемы. Она очень переживает за дитя. Видите, мать и дитя уже вышли. Нет, все будет хорошо. Главное, поберегите свои эмоции. У вас может быть какой-то переутомление, либо... Ну да, тут какое-то больше на переутомление, может быть, погода как-то повлияла, какой-то скачок произошел. Ничего плохого не будет, не надо переживать и расстраиваться. Все будет хорошо. Так, денежка идет. Тут вам долги возвращают. Долги какие-то, да? Денежка небольшая, но она очень приятная. Здесь долг возвращается. Тут могут быть долг от человека, от физического лица, и может быть какая-то компенсация, выплата от государства, например, да, либо от организации, где вы находитесь, работаете. То есть здесь я вижу деньги вот как-то неожиданно падают вам на голову. Эти деньги потратьте на себя, на свое удовольствие. Вам они прям для этого и идут. Потому что вы немножечко затасковали, я вижу. Поэтому веселитесь, потратьте. Вот смотрите, девушка в красивом платье, в красивой одежде, с красивой прической. Да, да. Потратьте на себя, на свою красоту. Вы удовольствие получите и денежку с умом пристроите. Так, мои дорогие, на этом гадание мое закончено. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.